Я в Киеве проживаю 56 лет и был одно время организован парк отдыха для детей, для взрослых. Вот установлен установлен памятник Гонгадзе Это корреспондент. который, конечно, до сих пор не выяснено. он трагически, или как можно сказать, был убит. Этот парк обновлен. Вот. Сделано все, как сказать, все условия для того, чтобы отдыхали киевляне в парке. И установлен памятник Гонгадзе был, конечно, прикреплен к памятнику. Э, такая, вот можно сказать, э, табличка, в которой была надпись э, корреспондентом. Сейчас э, этой таблички нету. Говорится, кто то. Э, Убрал его. И по сегодняшний день ничего не решается. Все. Сломали? Да, вот. Да, можете зафиксировать, посмотреть, что нету, нету. А парк этот, скажу, ни одного парка нету. Начинающий от Лебедской и кончающий Крещатиком. Это единственный парк для отдыха. Людей и так далее. Здесь работают фонтаны, что может, играет музыка, вот так далее. Сейчас вы можете тоже видеть, что уже вот смотрите, люди, дети отдыхают, мамы и взрослые и так далее. Но неприятно о том, что нету той надписи. На памятнике Гонгадзе нету. Почему у нас? Вот, вот или в нас, э, говорится, завелись вандалы, что и надругательство над памятником, Это как понимать? Добре. Надо то самое восстановить. Это самое эту надпись. Вот. А если даже взять, то и заняться, чтобы немного и дежурили органы и власти. Полиции. Да, а как же? Что это? Потому что не смогут люди, допустим, спокойно отдыхать в парке. И это единственный парк взять, я уже сказал. Начинающий от метро Лебецкая и кончающий Хрещатиком нету вот а то единственный парк для отдыха детей взрослых и так далее и так далее.